Утро на берегу Малоги. Погода удивительно летняя, за последние годы это стало непривычно. Искупались, позавтракали, собрались в путь. В этот день перед нами промелькнули Пошехонье, Любим, Буй, доехали до Галича. В Пошехонье сливаются две реки – Сога и Сагожа. Их вместе с маленькими притоками поглощает водохранилище – пресное рукотворное море. Ехали и вспоминали о проекте переброски северных рек. Если бы он состоялся, не было бы здесь земли. Воды бы неслись на юг из Онеги, Печоры, Малоги, покрывая наши села, города, леса. Слава Богу, этого нет. Дорога вдоль Рыбинского водохранилища приводит нас в Пошехонье. Здесь, на мысу, на слиянии рек Соги и Сагожи, стоит красавица Троицкая церковь 1757 года. Построена на средства крестьянина Петра Тимофеевича Белавина. Вот так жили наши предки. Запомнился Любим. Городочек маленький, площадь, торговые ряды. Напротив древние городища на слиянии рек Учи и Обноры. Старые порушенные церкви. Любим, как и в Пошехонье, сохранил генплан 19 века. Есть торговые ряды, старые валы крепости 16 века, но храм в крепостном валу стоит в запустении. Вдруг, словно лучик солнца, возникает город Буй. Две церкви стоят по обе стороны реки, словно соединяют они небо и землю, словно стояли здесь изначально, предуготованно, чтобы сыны человеческие не забывали веру отцов своих. Буй очень красив. На берегу Костромы два храма смотрят друг на друга. Круглая беседка на высоком берегу напоминает Кострому или грозу Островского. Но вдруг за поворотом показалась церковка. Золотом сверкает купол, крест. Розы растут, благоухают лилии. Сосновая аллея ведет к святому источнику. Заехали по дороге к источнику Рождества Богородицы. Мы, родители, окунулись в его леденящие воды, дети только поплескались, набрали воды и поехали дальше взбодренные. В незапамятные времена явлена на месте этом икона Матери Божией Казанской. И люди жили здесь, но пришло неверие, разруха, запустел край, ушла вода. А потом чудесным образом снова явлено здесь жительство. Вдали от дорог, вопреки, казалось, здравому смыслу. Наконец дорога становится гладкой, можно надавить на педаль газа. Впереди город Галич. Там небо темное, а у нас солнце светит. Удивительное предгрозовое освещение. Вот-вот и что-то должно случиться. Границы света и тьмы встречаются в небе, и вдруг ветер рвет листву с деревьев. Первые тяжелые капли дождя, наконец, полило.